всех с праздником. К сожалению, Галина Башкова не может выйти на сцену. Вот, она попросила от своего имени, от имени клуба поэтов, от всех Костромичей поздравить с Всемирным днем поэзии, пожелать больше положительных эмоций и больше талантливых произведений. Пододеяльник плохо гладится, неровно сложена простынка. Забыв былые неурядицы, начать с нуля, сменив пластинку. Вот неотстиранное пятнышко, вот золотистый волос дочки. Не поздно ли грезить счастье рядышком усталой бабе-одиночке? У тебя утюг скользит по глади хлопковой, как зверь шипит, плюется паром. На ожидание жизнь ухлопала, растратив молодость за даром. Морщины б так, как в ткани складочки, разгладить лучше бы могла я. Финал красивый, только в сказочке, а тут реальность, тетка злая. Белье на славу отутюжено, вглубь парфюмерную отдушку. Шепнув, во сне приди, мой суженый, расческу спрячу под подушку. Так на неделе краткой, святочной, светло, по-детски верить в чудо. Король мой из колоды карточной, тебе по гроб верна я буду. Значит, редко на люди показываться. Сборничка. До утра не погасла люстра, и осталась постель несмятой. Свято место, как прежде, пусто. От того ли, что слишком свято, от того ли, что не свято вовсе, воскверненная бывшим ложе, не стремится любимый. В гости нелюбимый прийти не должен. То ли счастье не заслужило, то ли Бог бережет от блуда. Благо есть золотая жила недописанных виршей груда. Оттого и не спится ночью, и рифмуются четко строки, чтоб увидеть к утру воочию одиночество, смысл глубокий. Спасибо. Я, Шарлай Алексей, представлю вам два стихотворения. «Встреча в пути». В полюшке чистом, оружный в броне, ехал дозорный началом коне. Русь защищая, подался в дозор, витязь ее, богатырь Святогор. Скучно ему охранять рубежи, враг сторонится граничной межи. Силушкой мериться хочет боец, есть Калин царь среди вас удалец. Боязно татям обнаружить кордон. Страшно поганым попасть на рожон. Крошит твой шуйцей булыжники в пыль, сыпет под ноги на белый ковыль. Тягу земную бы мне обрести, смог бы я небо и землю свести. Вдруг перед взором какой-то дрючок. Нет, то шагает простой мужичок. Может, поведает новости мне. Витязь пустился вдогон на коне. Пеший идет, а коню не догнать? Эй, погоди, мужичина, стоять! Стал пешеход, сумку ставит к ногам. Воин почтенный, к чему этот гам? Издавна русские люди в пути счастья друг другу желали найти. Ну, извини, коль обидел не вдруг, может, ты вор, а вовсе не друг? Чтоб представление верно иметь, должен поклажу твою осмотреть. Может, хранится в ней горе, беда. Вызнать, зачем ты идешь и куда? Ну, попусту я говорить не люблю. Взял бы, почтенный, ты ношу мою. Коли сумеешь ее приподнять, что там лежит, сможешь сам угадать. Ратник котомку потрогал рукой, не шелохнул даже малости той. Взяла землица, знать, сумочку в плен. Хекнув, рванул и увяз до колен. Жилы набухли на грозном челе. Сумочка словно прилипла к земле.
Что там лежит? Сдвинуть моченьки нет. Вроде мала. Приоткрой мне секрет. Аль не родилась ответа в уме. Тяга земная в холщовой суме. Ну же прощай. Мать землицы зовет. Сумочку взял и подался вперед. Споро пошел по тропинке в разлив, спеющие ржи меж заздавшихся нив. Кто же ответь, с кем же встретился я? Пахарь, а кличут Миколой меня. Тайна великая, русский простор, вымолвил, глядя во след Святогор. Микула селянин, ты иже еси кладезь, и дивное диво Руси. Актер. Заплатил немаленькую цену за причастность. Зазвучал фагот, все отринув, выхожу на сцену. Здесь моя любовь и эшафот. Шут по жизни, на подмостках трагик. Зритель мне, целебный эликсир. Только этих ожиданий ради я на сцене настоящий лир. Знаю, будут, не ходи к гадалке, пересуды, отзывы газет. Ночи в душной тесной коммуналке, в папиросном мареве клозет. А пока, как у расстрельной стенки, до конца играю эту роль. И признаний впитываю пенки с гордостью, как истинный король. Спасибо. А теперь Татьяна Борисова, наша костромская поэтесса, основатель клуба поэтов города Костромы. В мерцании огненных светил я не нашла судьбы разгадку. Ах, если б ты меня любил самозабвенно, без оглядки, молю о счастье небеса, до исступления жажду встречи в твои бездонные глаза. Не нагляделась бы я вечность луны и волшебницы сапфир, как талисман горит над садом, кричать готова на весь мир, что ты души моей отрада. Но ты мечты мои разбил, исчез таинственно, украдкой. Ах, если б ты меня любил самозабвенно, без оглядки. Да, это стихотворение выложила в интернет. И мне женщины как начали писать: а за что тебя еще любить-то надо? Ушел и правильно и сделал. Я не выдержу разлуки. Слезы выплаканы все. Врозь исчезли краски, звуки, черным бантом скорбь в косе. Счастье было близко, зримо. Боже, только б не спугнуть. Шаг пройти осталось мимо. Давит полночь мраком грудь, бьется лодка у причала. Душно, воздух сжат бедой. Тень моя, прощай, кричала под расколотой звездой. Боль, отчаяние глотаю. Разум, чувство погаси. Я забыть его пытаюсь из последних бабских сил. А теперь перед вами выступит костромской поэт и бард Александр Смоляков. Он прочитает два стихотворения, и раз уж Галина Башкова не пришла, он споет свою песню. Он очень много хороших песен пишет. С праздником всех поздравляю. Может, до песен-то и не дойдет, потому что у меня гитара-то простая слишком. 5 струн, учебно-тренировочные. Ну, а стихи я все-таки почитаю. Для начала так задумался немножко. Мечтает в море выйти льдинка и все же на реке растает. Так человек к своим поминкам всю жизнь спешит и опоздает. Это все. Не нужно ничего искать. Все найдено другими. Шлифует горная река алмазы на стремнение. И по камням я рвусь наверх, туда,
где водопады. Я вашу истину отверг. Мне брызги видеть надо. И там, где радуги живут, среди горных самоцветов, пойму, что красный цвет, он тут почти что фиолетов. Состарились знакомые местечки. Пронесся смерчем здесь лесоповал. И на меня с укором смотрит печка. За то, что я давно здесь не бывал. Кого винить за прошлые утраты? Ушедших рано позабыть нельзя. Облака, как белые фрегаты, по небу взрослой памяти скользят. А между ними режущим алмазом проходит реактивный самолет. Туманный след напомнил детство сразу. Безоблачным тогда был небосвод. Под этим небом травы мы косили, и горький дым тянуло вверх труба. Я дома. Я вернулся. Я в России, где с печки начинается изба. Мокрый снег я в ладони возьму. Снег в России. Картина простая. Прилетели грачи в Кострому. Только снег в той картине не тает. И лежит умирающий снег, приютившись под голой березой. И весна начинает разбег, заполняя грачиные гнезда. Я хочу, чтобы таял тот снег, и скорее приблизилось лето. Далеко 19 век, высоко до березовых веток. Не беда, что грачи не поют, да и внешне не фотомодели. Но увидев их скромный уют, тихо скажешь, грачи прилетели. Я мальчишкой, задравший колено, в поднебесье решился залезть и сидел в самом центре вселенной, спелых яблок, в котором не счесть. Я хозяин небесного сада, повелитель блестящих светил. Подарю их вам сколько надо, стоит ветку слегка потрясти, пробивая сквозь солнечный конус. Лето яблоком с ветки летит. Я до красного лета дотронусь. Солнце желтое в нем заблестит. Костромы. Я, как настоящий патриот местного значения, написал одну из многочисленных песен. Ну, не я написал многочисленных, а многочисленных. Я тоже добавил к этому числу еще одну. Поскольку вот. У нас в городе... В нашем чудном городе имеется три моста, а деньги отпущены на четвертый мост. Вы поняли, да? Однако он существует на бумаге. По нему действительно идут фуры, танки. Вот. То есть виртуальный такой мост. Клуб веселых и находчивых. Это у нас администрация. Ну, я закончил. Значит, если меня пригласят, знаете куда? Итак, я посвятил песню нашим костроцким мостам. У нас их три. Реально, реально. Плюс один. Вот и кончился ураган, и на юг убежал циклон. Видно, жизнь для него бега, видно, здесь засиделся он. Летний дождичек, посмотри, по мостам бежит в Костроме. А мостов-то здесь целых три, и еще один мост в уме. В этом городе я и ты, в этом городе ты и я. Между нами стоят мосты, значит, рядом живут друзья. Между нами стоят мосты, значит, рядом живут друзья. Летний дождичек, посмотри, по мостам бежит в Костроме. А мостов-то здесь целых три, и еще один мост в уме. Память сердца еще свежа, виден в облаке красный конь. Гасит дождик лесной пожар, только вечный горит огонь. Летний дождичек, посмотри, по мостам бежит в Костроме. А мостов-то здесь целых три, и еще один мост в уме. Летний дождичек, посмотри,
по мостам бежит к Костроме. А мостов-то здесь целых три, а четвертый на Колыме.